Саймон Островського нарешті на зв'язку. Він виїхав з міста Донецька. І, власне, може нам трохи розповісти про те, що там відбувалося, бо він на цей великодній тиждень весь Донецьку, де обстріли насправді поселились, і ми буквально хвилину тому назад показували його сюжет. Будемо говорити з Саймоном російською, так, очевидно. Саймон, здравствуй. Добрый день, мне на самом деле все еще в Донецке. Мы ага. выезжаем, так что слишком острые вопросы, не задавайте. Хорошо, договорились в Донецке самом насколько безопасно, или э, вы все-таки не выезжаете из-за того, что там э, небезопасно, и вам запретили выезд или, или посоветовали не выезжать э, на линию огня, можно так сказать. Да нет, я шучу на самом деле. Тут э, в, го в городе э, достаточно спокойно, э, если бы сюда телепортироваться э, из измерений, где не знаю, что тут война, в некоторые районы Донецка, можно, можно было бы подумать, что все тут э, как всегда. Э, э, Но ну, если приглядеться, то, естественно, тут очень много до сих пор остается проблем, банковская система не работает. Полки в магазинах полупустые, и на протяжении почти всей линии фронта, которая, как известно, тянется на запад от российской границы и поворачивает на юг после Донецка около аэропорта до самого моря, то вот именно в этой линии как раз... Саймон, слышите ли вы нас? <с original> да, я вернулся. просто со связью проблемы. Закончили мы на том предложении, что вы рассказывали, что на этой линии от Донецка до моря и связь оборвалась. Что вы имели в виду? Я хотел сказать, что чем дальше ты отходишь от линии соприкосновения, то тем как бы тише кажется. То есть на самом деле военные действия только вдоль. Нее, на данный момент они это самое острое это в Широкино э, и ну естественно вокруг аэропорта там Спартак э, в Луганской области я не был не знаю но вот во всех этих местах за последнюю неделю я был и действительно видел что там э, свежие перестрелки э, происходят и мы и в э, Пасху мы э, ходили по э, там, по домам э, и по огородам куда падали с неба мины и даже в больницу пару штук попало именно именно в Пасху то есть это это все происходит, но я думаю, что я ничего не открываю в Америку ни для кого, честно говоря. Да, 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 Саймон, мы, конечно, знаем тоже эту информацию, но вот э, вы вернулись сейчас, сколько вы не были в Донецке, насколько все-таки изменилась картина, может, даже в мышлении э, самих людей в Донецке. Мы знаем, что вот, например, заработал цирк в Донецке сегодня, вчера, еще он, э, кажется, не работал, да, что в кровеческом музее, который был разбомблен, ставили окна представители так называемого Министерства культуры, так называемого ДНР, да. То есть все-таки как-то жизнь налаживается и люди, наверное, привыкают жить в этой новой республике или как? Вот ваше какое мнение об этом всем, что вы видели? Я на самом деле только что вышел из интервью с Александром Захарченко, и с его точки зрения все тут улучшается. То есть в том смысле он считает, что именно ДНР сможет победить, а не Украина, потому что ДНР уже дошло до дна, и теперь они могут только идти вверх. То есть да, банковской системы нету, но как он высказался, скоро она будет восстанавливаться и социальные выплаты будут выплачиваться. А в Украине он говорит все наоборот, что там просто потихоньку-потихоньку все становится хуже и хуже, до дна еще далеко, и поэтому ДНР выстоит. Но вы можете посмотреть как бы вот целиком это интервью на следующей неделе, когда оно выйдет на vice-news.com. Спасибо, Саймон, спасибо за, за включение, за то, что нашел время. Саймон Островский, журналист телеканала Vice News.